Добрый вечер. Добрый вечер. Нифига себе, ты руки забил себе, блин. Блин, а что видно? Я на себя смотрю, думал, опустил уже, не видно, думаю, блин. А их Не, видно. видно Видно, нормально. да? Видно. Ну да, было дело, было дело. Я у кентов спрашивал, говорит, это только стоит начать, а потом, говорит, Ну как... да, как бы не... Это, говорит, как курить. Сначала одна, а потом пошло дело, говорит. Да, есть такое. Вот поэтому я себе ничего такого и не Ну, как-то, не знаю, в наше время такого... Ну да, у вас по-другому, у вас поколение другое, у нас как бы... Но у меня еще, видите, как бы я попал в систему, там, пришлось там. Там кто не с нами, тут против нас там. Один перстак набил, да, на малолетке надо обязательно, если там ты нормальный пацан, да, считаешься, это приходилось. Не знаю, не обязательно, по-моему, это как бы... А что тут такого? Ну, я в отрицалове. В каком отрицалове? Отрицалове отрицалово, блин. Всё, ну, Ну, как-то не получилось у меня, видимо, дал слабину, Ну да, поддался. ради бога, мне все равно. Ну, ну и это оболочка, что вы же понимаете, вы взрослый человек, вы же понимаете, что это всего лишь оболочка. Знаете, мне уже почти что 58 лет, и в этой жизни кое-что я допонимаю. Я и даже не сомневаюсь в этом. Тем более вы видно, что такой адекватный человек. Слушайте, вот я смотрю, у вас там это так компьютер сделали, что типа каминчик горит, да? Там, Не, это телевизор, я на телевизоре включил на телек, на да, телек. А живете, наверное, в квартире, да? в квартире, ну. Не, ну я просто к чему это говорю, что когда-то я тоже жил в квартире, и вот у меня была такая идея фикс. Думаю, продам нахер, куплю дом и построю там камин, и будь что будет. Ну и представьте, осуществилась мечта идиота. Взяли Потом дом, был... Ну, это несложно было. Ну, квартиру продал, дом купил. ну Там. да, да, согласен. Сложнее было построить камин. Как я себя выворачивал. Вот выстроил все, а потом типа как маленько подзабросил. Это хорошо, что ушла жена вторая. А то б я его никогда не построил. Я разбил нахер перегородку. Я при ней еще пытался это все сделать. Я говорю, давай вот уберем перегородку, там все. Дитё, ободранный обои, тролливали. Я говорю, а что, лучше вот эта херня? Говорю, давай сделаем камин. И будем трахаться, говорю, блядь, на полу, сделаем теплый пол. Я сделал камин, Как в кино теплый на пол. шкуре, да, вот на этой, на звериной, на шкуре, как в кино показывают. Такое Ну, можно сделать. шкуры нет, вполне там, значит, никто ж не видит, поэтому одеялка хватает теплого такая. Но на самом деле, вот в промежутке между нынешней бабой и второй женой у меня был перерыв где-то года 4. И вот что было, то было. Повихрились. Ни одна не ушла через один. Повихрились, да, около камина. Ну, там только разожжешь, там раз это. А я специально, когда делал, еще специально сделал подставочки, чтобы можно на решетке было там, ну, что-нибудь поджарить такое. Колбаски какие-нибудь, да, что-нибудь такое. Колбаски, да тоже мясо даже, На, грибочки, слушай, грибки пойдет, на костре, вот пойдет. эти шампиньоны. Да я тебе говорю, блядь, такая вкуснятина Прям просто. пойдет вообще наша тема. Вы меня сейчас прям вот раздраконили. Я захотел себе И дом и что, а камин. что, особенно это, если их в майонезе сначала подержать, Замариновать, потом да. солью, перцем, вот так Да, вот. у меня слюня Блядь, пошла, нифига вы что творите я вообще. тебе говорю, вот шампиньоны, блядь, я даже не знал, что они такие вкусные. Он попробовал. Ну, можешь, приходит, я туда-сюда, там, винишко, там, раз, винишко, она, блюм-блюм-блюм. Домашняя. Французская пошла тема. Ну Это да, ж мелодия, игрушка. помните с какого фильма? Помните с какого? Фильм «Игрушка», я даже знаю Игрушка. композитора. Композитор, сейчас Пьер скажу. Ришар, игрушка, Нет, да. Это нет, актер, я понял, композитор. я вообще сам себе А напоминаю. композитора, блин, звали, как же его? Он, короче, румын. Он румын, этот М. композитор. Он же ж там сочинял и этот высокий блондин в черном ботинке, там музон, охеренная музыка такая. Егоные композиции сопровождали фильмы Дон такие. дон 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 дон. Тик-дик-тик-тик-тик-тик. Ну, такие кинокомедии были, ну, просто Да, замечательно. игрушка, Пьер Ришар, Жерар Депардье, там что там у нас еще был, Жан-Поль Бельмондо. Нифига мы выросли на французских фильмах. Слушай, так остался, короче, этот
Не Перешар, как он. Жерар Депардье только живой остался. Жерар Депардье остался. И... А что, этот умер, что ли? Как его? Ришар, по ходу дела, помер. Ален Делон что, умер, что ли? Блин, а я тебе скажу, 24-й год, в июле, кажется, в июле, да, помер Да. бедолага. А Жерар Депардье, он же, по-моему, брал гражданство российское, что-то я помню, такое было. Кто такой? Херня, показуха какая-то, да, была. Ну, это пиар-отдел президента Путина пытался работать таким образом, показывать свою... Ну, заплатили денег, еще и гражданство. Да. Вот, блядь, сложно гражданство российское получить. А если ты Пьер Ришар или Жерар Депардье, блядь. Ну, каток тебя выписали мигом, бах, и все. Это так, тут не тем они занимались, как мы выяснили уже. Да. Да. Как мне к вам обращаться, молодой человек? Меня Артем зовут. Александр Ростов-на-Дону, а вы откуда? С Красноярска, с Сибири. Артем, за твое здоровье, братец. Все взаимно. Компоту. Хороший уж человек, прям видно. Это ты не на фортепиано так поставила, случайно? Кого? Стакан, бам, что-то... Ну, мне так много кто говорит, что я на стол ставлю, эхо такое идет. Нет. Это, наверное, у тебя так настройки на этом... Микрофон. На микрофоне, да. Слушай, а как у меня звук? Нормальный? Да, классный. Классный. Блять, Виталя, пошли под камин. Под камином он исполняет вещи, так что не просись под камин, блядь. Виталий хочет под... Виталий, это потом, бля, когда баба... Артем, блин. Да, лучше сюда не попадать. Я там грибочки нажарит, ароматами усыпит бдительность, и все, добрый вечер, блядь. И все, блядь, нахуй, да. Не в ту дверь зашел, блядь, как она, блядь. Ладно, что, побежим дальше. Хорошего Давай, вечера вам. Ну, Давай, Артем, давайте, приятно было познакомиться. Подписоте привет. Давай. Спасибо, спасибо. Давай. Да может и либерал, не знаю. Но он нормальный дед. Я не хотел погружаться там, что он... Я слышал, что он сказал за Путина. Слышал. Я обратил внимание, сразу напрягся. Я понял это все. Но не стал раздувать, пофиг. И говорим вообще за грибы, за камин. Нахер туда погружаться было. Да, похож на профессора из «Собачьего сердца», вот этот, который там бухать ему все не давал, но...